Здравствуйте, мои дорогие! Всем привет! Сегодня я вспомнила еще один секретик. Пока я рассказывала вам о пользе череды, я вспомнила еще один очень важный советик. Советик-секретик. И этот секретик связан вот еще с одной баночкой. И это... Ой, аромат какой! Ой, не могу вам передать. Супер-пупер. Эта травка называется чабрец. Или же по-научному тимьян ползучий. Этот чабрец лесной. Он растет в лесу. Я такой чабрец купила у женщин, которые продавали перед Троицей. Рассадила в огороде, и у меня выросло очень много такого чабреца. Затем во время цветения я его обрезала, посушила, и вот он, родименький. Ой, ароматный чабрец. Так вот, дорогие мои, это было предисловие. Я хочу рассказать вам одно очень действенное средство, которое я проверила снова на моей маме. Ну а кем же, на ком же я должна была проверять? Я вам все рассказываю то, что проверено на мне и на моей маме, и на семье. Так что, дорогие мои, рассказываю это 100% того, что действительно было проверено. Итак, дорогие мои, когда-то моя мама, еще не была такой старенькой, а была, такого возраста, как я сейчас, а я вообще мне было 20 лет. Моя мама заболела воспалением легких. Ее положили в больницу. И вот лечили ее. Но это сейчас уже по-другому лечат. А раньше что там они, пенициллин кололи, еще там что-то. Раньше таких не ставили, всяких капельниц и всего того подобное. Ну вот, а у мамы был очень сильный кашель. Не откашливался. Ужасный кашель, прям душил. Раньше книги были. И вот я книги начала штудировать, там эти книги о травах. И вычитала о чабреце. Я заварила чабрец, столовая ложка, на стакан воды. Взяла где-то, наварила ей целый литр и понесла в больницу. Мама начала пить в больнице, лекарства лекарствами. Она начала пить этот чабрец. Да еще я принесла мед. Вот она выпила ложку-две, и медиком. Через какое-то время еще выпила, рюмочку, 40 грамм, рюмочка, и медиком. И что же вы думаете, дорогие мои? У нее очень быстро кашель стал уже не такой сухой, а начал откашливаться, отходить мокрота. И она очень быстро поправилась. Вот при воспалении легких, это врачи все скажут, что она там говорит. Но я говорю то, что было, что я с мамой проделала, то, что я варила этот чабрец. Маме носила, и мама чабрец с медом пила, и очень быстро выздоровела от воспаления легких. Там лежали еще мужчина один, жена что-то носила, а мама вместе с ним поступила, с этим мужчиной. Мама уже выздоровела, а он еще нет. А мама ему тогда говорит: дочка моя мне приносит траву чабрец. Очень хорошо, говорит, откашливается от чабреца. И мама меня попросила, чтобы я наварила тоже чабреца, и у нас было, как раз я купила на базаре у бабушек. Вот. И я принесла этому мужчине. И у мужчины тоже начал откашливаться, тоже кашель, тоже мокрота стала отходить. То есть он разжиживает этот кашель.
Дорогие мои, проверено это на маме. Но дело в том, что чабрец, сильно много его, ну, не каждый может, он такой же ароматный очень, он не каждый может так сильно воспринимать. Но вот если вы, допустим, попробуете, вам подходит, все хорошо, значит пейте. Вот, очень хорошо кашель вылечивает чабрец. Замечательно просто. И как только у моей мамы кашель, она говорит: ой, завари мне этот чабрец. Я заварила, можете даже не, допустим, не столовую ложку, а сделать реденький там, чайную ложку. Но обычно всегда ничего, никаких побочных явлений нету у чабреца. Вот. Он очень полезный при кашле. Это уже проверено. И даже сын вот у меня, когда болел, там, простудится в школе, придет, я сразу чабреца, заварила его, выпил, и откашливается, и голос сразу появляется. Так что, дорогие мои, рекомендую. Будьте здоровы, не болейте, но помните, что чабрец очень хорошо помогает от кашля. Проверено на себе. Завяжите узелок. Ну что ж, дорогие мои, до свидания.